Ворочь Тони. Но и стихи — это ужас без конца для тебя. Такая ворочь моей первобытной Тони. Для тебя попросту хни. Морская фигура, замри. Морская фигура, замри. Слышу твой вопль, слышу твой стон. Бросаешь свое тело на амбразуру, чтобы заткнуть образовавшуюся дыру. Безжалостно распластываешь свою плоть, расстилая, как одеяло, чтобы прикрыть недопустимую наготу природного и подприродного, а также за. Бесполезно одному не остановить и не завуалировать тысячелетнюю мощь рода, который взвился вдруг и заходил кольцами, среагировав на тебя. Кто ты ему, друг или вековечный враг? Спой мне любовную песнь, убаюкай и упокой его. Задари дарами, выимени или выкупи себе у него право на меня и мою душу. И он отправится во свояси и опять погрузится в свой безвременной сон без сновидений и будет качать нас в облаках своего блаженства. Ворочь Тони.